Господи, боже. Ось така діжда інтересна. Колочинської культури. Да. М -м -м. Колочинська культура це археологічна культура, що існувала з середини п'ятого століття. І до середини сьомого століття нашої ери на території нинішніх Чернігівщини, Сумщини. Повтої mm -hmm. тисячі років назад такої носілі. Щопіньковська була інтересна. Пеньківська культура це археологічна культура, що існувала протягом 5-8 століть від пруту до Сіверського Донця, займаючи переважно лісостепову смугу України. Виникла внаслідок переселення на південь племен Київської культури. Дуже рекомендую все це посмотрети. Ну, конечно, что вам это будет очень тяжело. Это что на футболке там? Харонженко? Mm -hmm. Мороз... Морозенко? Ну, это уже получше. Но со второй а попытки это уже неплохо. Уже Обычно с не попадает. <с mm -hmm> а что за такая фирма? У тебя и на и, на и, на шее да тоже такое же висит? Mm -hmm. Я сначала yeah. думал, что это украинский трезубец, но нет же. Mm -hmm. Это великих князей киевских трезубец. И два тоже. Два зубец. Да. Два зубец это Святополк, например, mm -hmm. князь такой киевский чеканил монеты. Святослав Ігоріч за часів Ігоря двозуб присутній на іноземних монетах, арабських дирхемах. Пізніше на свинцевих печатках того часу зустрічається одразу два двозуби, над одним із яких чітко помітний хрест. Але так як князь Святослав до кінця життя залишався язичником і не приймав християнства, то існує теорія, що цей двозуб належав його регенту, великій київській княгині Ользі, ти, зуб, ти... Із України? З Кубані. А... Угу. Було таке ще у нас Тмутараканське царство, там дуже мені те свої чекання з подобними знаками. Тмутороканське князівство. Прийняте в історіографії найменування заморського володіння Київської Русі з центром у місті Тмутаракань, Існувало у 10 11 століттях і чеканило власні монети після смерті Володимира Святославовича. Ти чим займаєшся? Історії. Преподаешь историю? Да, здесь летки. Не а здесь в рулетке, сограждан, посвящай. Не, а, а по жизни то чем занимаешься? А, по жизни? Да, там подрабатывай, по и то, то там, то сям. Я тебя не про рулетку спрашиваю. -то. Рулетка, что это вообще такое? Это mm -hmm. что, хобби у тебя такое? Сидеть в рулетке и рассказывать людям. Бы? Да. Ну, интересно же, не просто, насколько это смешно все наблюдать, насколько всего безамотно можно услышать, что интересно же попробовать кого-то просветить. Хотя не получается. А для Пока чего что. тебе это вообще? Вы сказали, хобби. Ты, ты, ты хочешь возвысить себя перед менее э, про, прокачанными в истории людьми? Х, х, Хотя да, очень вряд ли. Зачем мне это? Мне больше интересует то, что если людей его разумить, то, возможно, они потом не будут идти погибать на войну за ничто. Вот тогда мне, ты, то ты, там мне вот более про интересно. Да. Ладно, я не, не, не хочу про это разговаривать. Давай, тебе всего доброго, пока. Давай. Видишь, вообще никто не хочет разговаривать уже про это. Вот если заходишь через Украину, все хотят, ну, конторские имею в виду, то есть на зарплатах типы, которые сидят, лица не меняются годами, они одни и те же чуваки, которые сидели там из 22-го как минимум года еще и до этого. А здесь аудитория вот, совсем другая, она вообще не хочет общаться по политике, потому что знает, что за кривое слово получит сразу же. И потому все. Вот как интересно. И видно, что он не сильно будет топить за все это. Здраво, дружи, как справы? Не робит. Я говорю. О. Ты на каком языке общаешься? Украинский. Украинский? Mm -hmm. А можешь мне перевести месяц травень? Не, я просто хотел. Не. Я не, я не украинец. Ты не понимаю. заднем плане. Так я тебе на на русском только что сказал. А, не, я не такой. Я а, есть... нормальный, я современный русский. А, то есть, что ты, к России отношения не имеешь? А? Ты к России отношения не имеешь? Даже месяцов не знаешь? Почему я не имею к России отношения? Ну смотри, на дальнерусском месяц Я почти не слышал, что -то, что -то сечень, услышал, что ты услышал. Сечень, как переводится? Сечень? Да. Ну это какой-то из 12 месяцев, правильно? Невероятно. Порівняння місяців року давньоруською і українською. Січень давньоруською просинець, лютий це січень, і березень це сухий, квітень це березоль, травень так і залишиться. Червень це ізок, а липень називався червнем. Серпень це зарєв, вересень це рюєнь, жовтень це листопад, а український листопад звучав як грудень. Грудень український був студень. Ну, а я no. чому? Б. Uh, but... but... Ну, я знаю, как воскресенье будет. Неделя. Че? Я тебе на древнерусском не, говорю я... месяца называю. Сечень, травень. Что древнерусский. Так ты что, крутие отношения не имеешь, что ли? Че этот флаг повесил? Зачем? Тогда, если ты даже не знаешь элементарный базис. А у меня там американский, у меня советский висит. Типа, что, я не могу себе дома ну, флаги повесить. В чем у тебя проблема? Не-не, проблем нет. Я понял, что ты к Руси отношения не имеешь. Тут вопрос следующий. Скажи, Россия пожалуйста. К отношения не имею. К Руси. Ты не слышишь? Народ какой-то... Это... Наряд какой-то национальности или просто такого смешного? <клых> что это? <клых> да. да, действительно смешно. Очень даже смешно, что никто, кроме русских, у меня такого не спрашивает. Потому что это славянская одежда, еще в Мартыновском кладе известна 6-7 века нашей эры. Мартыневский скарб, найденный 1907 года на березе речки Рось, у селе Мартыневка Черкасской области. Кладается 116 сребных виробів, вагою 3,3 кг. Датується шостим 7 століттями. Чого відносять до пеньківської культури, яку пов'язують з ранньословянським племенем Антів? Ну, я, если честно, ну не то щоб могу себе називати культурологом, і, либо істориком, историком, либо так далі. не знав, не слухав, але ну, я просто увидел узор, не помню, как точно называется. Что-то нам подобивался, вот я поинтересовался. Можете что-то подробнее рассказать подобный славянская вышника защищает от злых духов. В данном случае здесь защищает от, буквально злых. Вот известные, я же уже сказал, мартиновский клад, это такие подвески, которые на одежде были вождя антов, то есть одних из первых славян на территории Украины. Вот. Также были такие вышивки в Руси, то есть князя Руси и княжеские, в принципе, Особі подібні подобні з вишивкою. Носилося це також в в конце середньої вікові, казаками українськими. Носилося це в Російській імперії Василій Тропінін, звісний художник, малював множество таких картин. Приблизно такий вигляд мав українець з Поділля 200 років тому. На картині Тропініна. Дівчина з Поділля» — це саме відома картина художника Василя Тропініна, що чудово демонструє українську вишивку. Дівчина Українка на пейзажі 1820 року теж чудовий приклад українського одягу 19 століття. Е, також Ілья Єпін, хто там іще, а Івазовський, навіть рисував е, і, не знав. і, і Чуй, Чуйковський, насчут. якщо я не ошибаюсь, з фамілії. Ну і так далі. не знал, что Вайзовский что-то кроме моря писал. Где да, есть? вот именно это для него как бы не характерно, но даже у него такое было. Там що то свадьба в Україні і так далі, такі картини називаються. Іван Костянтинович Айвазовський. Це насправді Ованес Айвазян. Він мав вірменське походження. Крім морської тематики, працював в інших жанрах живопису: від анімалізму та портрету до релігійного та міфологічного живопису. Серед цікавих картин це чумаки в Україні, український пейзаж, чумаками при місяці, зимова сцена в Україні та весілля в Україні. Меня еще удивляет вот, наличие красных и черных цветов, понятно, как красные, вот как черное делали. Вот как ткань в черном покрасить. Интересно. Это не ко мне вопрос. Ну, <сосы> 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 к создателям, <сосы> которые это все делают, вот им можете задать. Черный ну, не особо характерен, особенно до тех эпох. Ну ладно. Ну ладно. В принципе, характерно все. Любой цвет. Лишь бы возможно было это сделать. Ну ладно, удачи вам. Хорошо. Mm. Ну что ты меня два раза что-то пропустил? Я на работе был. Ничего мне про историю не расскажешь, интересно? Ты же историк. Тебе хочется что-то услышать? Пожалуйста, в студии. Конечно, конечно. Образование древнерусского государства. Древнерусское государство — это название позднее, которое образовалось там, ну, название это в 19 веке, а вообще это Русь. Вона існувала з 9 віка по 13-й. В чому вопис? Древньруське государство це популярна назва в радянській історіографії, а також у російській. Для підкреслення того, що це давня форма російської державності. Насправді власна назва була лише Русь або Руська Земля. Чого смутила дрібні руська і русь? Ну потому что древнерусские это современные названия, которые никогда это, в России это одно, таким это одно не было. Это одно Сейчас одно и то же. А в России про такое название никто не знал. Про Русь? Про древнерусское государство. Про древнерусское государство никто не знал? Да, даже про слово государство никто не писал. Ясно. Это все, что ты хотел спросить? Нет, нет, а как образовалось? -то? В смысле, как образовалось? Ну вот вы какой теории? Как государство образуется? Как по Карл Марксу? По-разному Государство образуется. образуется там и только там, где имеются классы. Так как и большинство или как государств. Или как-то может по-другому оно образовалось? Так как по, так как и многих других европейских странах, значит, по припо... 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 или господи викинги. Захватили парочку городков, вот, начали собирать дань, и это начало какой-то протогосударственности. Но дальше местное население влияет на викингов, очень, значит, ассимилирует фактически викингов. И они уже не совсем викинги, а уже местные ассимилированные. То есть они по роду своему викинги, То есть вы а это по на... факту. Вы Я не тот, не другой, правда это... посередине. В этом смысле. Правда, посередине всегда. Вікінги но ноні, потім стають ністимі. Вот в чому смисл. Вікінги або нормани, або варяги колонізували і створили проти держави, такі як Данелах або Денло у Англії, Нормандію на території Франції, Ісландію, де парламент з'явився ще у десятому столітті, Гренландію та пізніше дібралися до північної Америки, і власне Русь. Понятно, что ага. как бы, это же не, не чисто пришли какие-то племена, да, славянские или не славянские, и основали это государство. Очевидно, что это э, правящая значит, ветка была варяжская. Это уже очевидно. Даже по именах, таких как э, Ингвар, Хельга и тому подобное. Ну, это звучание в скандинавских языках. То, что оно было, это уже много о чем говорит. Но даже уже условно, э, скажем так, уже тот же Святослав он уже фактически и не был викингом только по крови, а по факту своему, он уже здесь полностью вырос. То есть он э, языка Скандинавов, не знаю, знал ли или нет, но см, э, смысл в том, что э, как бы он искал новую столицу не на Севере, э, не на Родине, так сказать, своей, э, а на Дунае он там хотел столицу сделать. Но ему не дали, выгнали, А потім у засаду з допомогою печенігів, і все. кінець. учинивши мир із греками, Святослав рушив у човнах до порогів і сказав йому воєвода отця його Свенельд. І обійди, княже, їдь на конях, бо стоять печеніги у порогах. Однак не послушав він його і рушив у човнах. І тим часом послали переяславці до печенігів гінців, кажучи, іде Святослав у Русь, узявши майна багато у греків і полон нещислений. А з малою дружиною, почувши ж печеніги все, заступили пороги, і, і прийшов Святослав до порогів, та не можна було. Пройти порогів і став він зимувати у Білобережжі, і, і не було в них їжі, і настав голод великий, так що по пів гривні була голова коняча. І зимував тут Святослав. А коли приспіла весна, пішов Святослав у пороги у рік 6480 й прийшов Святослав у пороги і напав на нього куря, князь Печеніський. І вбили вони Святослава, і взяли голову його, і з черепа його зробили чашу. Окувавши череп його золотом, пили з нього. Свенельд же прийшов у Київ до Ярополка. І було всіх літ княжіння Святославового 28. Понятно. Спасибо. Угу. Є ще питання? Походу, немає. какой-то какой, э, какой надменность, вот эта надменность, что ли. Но что-то э, он послушал, как будто я... Он думал, что я буду кричать за то, что я, там это все исконно славянское и так далее. А когда начал говорить, что это все викинги сделали, то тогда, ну, одного вопросов нет. Потому что, мне кажется, дальше началось за Юрику и тому подобное, но это чуть-чуть другая басня. Тут смысл в том, что, в принципе, кто были первые князья? Очевидно. Вояги. Так, в принципе, в многих э, э, многие европейские государства первые, они возникают как раз с деятельностью варягов. И в этом ничего страшного нет. Прикол-то в том, что дальше вот это название, так дальше, Руси и тому подобное, оно приходит как раз таки с влиянием местного населения. Вот. Также и было с Болгарами, которые захватили условно территорию Болгарии. Дали все, ну, там уже название пришло с ними. Но местное население ассимилировало, потому что Болгария это тюрки. А сейчас Болгария это славяне. Местное население поглотило этих завоевателей. Вот такой момент. А не мои губы, это норм или перебор? Ты знаешь, вот э, в Украине есть такое национальное блюдо, называется вареники на пару, такие пухкие такие, вкусные У -у -у. такие с картошкой, там с яйцом, там с капустой. Очень вкуснее блюдо. Рекомендую. Ну, типо. <реш> <реш> Що було об'ясніть? <реш> Ставте вподобайки, якщо бажаєте ще побачити живих колочинців. І підписуватись на канал Морозка. Не забувайте. Хочеш замовити оживлення та озвучення персонажа? Підписуйся на Патреон Морозенка, посилання в описі відео. Ці методички, які використовує морозенко у своїх відео, можна отримати через підписку на Патреон Посилання в описі відео.